Это у нас клубничка белый швед. Очень интересная. Вот после дождика, конечно, пачкались ягодки. Ночью прошел сильный дождь. Вот какая красивая ягода. Ягода большая, Да, полностью поспевшая. Она идет как Белая с розовым перламутром такой. Интересный очень. Цвет ягоды. Сорт устойчивый к заболеваниям. Пятнистости нет. Не... Устойчиво к клещу. Кусты очень широкие, большие. Вот смотрим, какая урожайность куста. Эти кустики посажены осенью. В этом году осенью. Вот смотрим, сколько цветоносов один два вот какой красавец третий вот я не знаю сколько весом эта одна веточка очень красивая вот красавица Вот такие веточки очень красивые. Это одна веточка.